Ребят, всем привет! Мы уже едем на работу. Выезжает. Дерси кушает. Низкий сейчас опять по всему участку будут летать. Сейчас заедем за другом. Сегодня для него подработочка у нас там есть. Будет Тёме помогать диван собирать. Потом они его куда-то повезут там. А будут разгружать. Так что сейчас заберем его и... нам еще надо будет в магазин сегодня заехать. Краску купить для камина. Огнеупорную. Так что позже включусь. Приехали мы в Финколор. Сейчас надо купить огнеупорную краску, если она здесь есть. Ты взял телефон-то? Купили вот такую краску. Говорят, для камина подходит. До 90 градусов поддерживает. Там камин не нагревается почти, так что нормально. Мы заехали в магазин. Купила вот такие конфетки. Баунти. Таракер взяла. Потом Milky Way, 2 сырочка взяла вот таких. Сосиски, кстати, взяла. И мне пробили вот эти сосиски сейчас. Цена 99 по акции, а мне пробили за 169. Мы пришли уже на работу. Зашкурена уже на один раз грубой шкуркой. Сейчас будет еще самый маленький. Вот, зашкурили уже. Все, подготовили все под покраску. Вот, Да. какая гладенькая. Класс. Офигеть, блин, он такое ощущение, что уже покрашено. Да, я первый раз вот такое вот вижу. Паутинку еще ни разу не делали, просто так. Я даже не думала, что тут настолько ровно получается. Сейчас покраситься вообще будет идеально, вообще будет. Ну, сейчас доработаем. Будем тут все убирать, грунтовать. Немножко прибрались тут. Сейчас я собираюсь грунтовать. Ну, в магазине нам сказали, что для камина она подойдет. Эта краска выдерживает температуру до 90 градусов. Балик у нас вот такой вот. Фирма Анза. Это для гладких поверхностей. Ну, а я все загрунтовала. Сейчас немножко подождем, подсохнет каминчик. И сидим все кушать. У меня сегодня будет гречка с наггетсами, а у Тёмы макарошки с сосисками. Приступаем к трапезе. Покрасили мы на один слой камин. Так вот выглядит. Сейчас собираемся на второй слой красить. Нормально, да? Красили на второй слой. Тёма сейчас подшкуривает. И будем проходить еще на один, на третий. Очень красиво, мне очень нравится. Ты коготочки точишь? Ты коготочки-то точишь? Я думаю, что тут такое? Рыжик. Рыжик. Все, Тёма подшпаклевал, тут дырочки какие были видны. Хватит уже на камину водиться. Да, сейчас, Надо красить. сейчас все на третий слой последний раз покрасим. Готово. Покрасили на 3 слоя. Сейчас будем вырезать вот эти отверстия и вставлять туда вот эти штучки. Сейчас я их обтеру тряпочкой. Все лишь уберем, картонки уберем, клеенку уберем. Все почистим. И уже покажу конечный результат. Все. Такой камин у нас получился. Красота. Еще тут забыли оторвать скотч. Вот так вот. Красотища. Скотч отодрали здесь. Получилось вроде все ровно. Красиво.
По полу здесь будут плинтус везде. А сейчас мы чего делаем? Мы ждем. Чего мы ждем? Мы ничего не ждем. Нам надо тут немножко прибраться. Этот диван надо вынести и новый поставить. Где у нас помощник? Ну вот я сейчас разберу. Как-то тут-то вывести один смогу. Это диван. А тут, я думаю, его не сложно собирать, он легкий. Новый диван это современный, а не легкий. Ну чего, могу нас поздравить. Каминчик завершен. Вот здесь осталось окантовочку такую сделать. Но это уже буду не я делать. Потому что варить я плохо умею. Здесь надо металлический уголок и покрасить. Но делать будем не мы. Полы мы помыли за собой. Все прибрали. Вот так вот. Если нужны вам нормальные работники, заказывайтесь. Мы уже приступили к разборке дивана. Я уже распаковала этот диванчик. Там еще одна часть есть. Тоже ее раскрыла. Картонки все сняла. Сейчас Тёма будет его здесь устанавливать. Значит, стоп, здесь ножки, наверное, какие-то должны быть. Вот как так. Типы необычный, да? Да, прикольный. Мы еще повезем сюда, да, будем затаскивать? На Самойло, да, она будет. Это что, ножки? Да. Железные, нифига. Я тут решила пока чаек заварить. Как я диван взорвал. Во, переодеваться пошел. Вроде бы нормально, а тут... Точно, да? Точно так, да? Да, да. Уверен. Держать, да? Да, он не упадет. Подушки. Короче, вот так вот. Еще одна часть. Это здесь. Такая вот. Здесь. Так. Вот это. Вообще класс. Вова, отойди. Клевый диван. Нам бы такой. Ну, хоть нам ставить некуда. Смотрите, нет, ты открой, я покажу. Смотрите, ребята, у Вовы что есть. Штука, короче, она греет. Ну, там высыпется... Она греет. Ну, ты немножечко там открой. высыпется... Да чуть-чуть открой, чтобы показать, что там дым идет. Там внутри, короче, этой штуки уголь. Его поджигаешь, и он греет. Вон там уголек горит. Нифига себе, я думаю, что она такая. Она получается железная, да? Ну, как бы, да. Фига, я такую первый раз штучку вижу. Прикольная штука. Да, для рыбалки вообще самое то. Все, мы уже вызвали машинку, подъезжает. Свою разогреваем пока что. Сейчас будем диван загружать. И повезем его по адресу. Привезли мы уже диван. Тёма тут с Вовой загружает, заносят уже в дом. Грузчик. Парень работящий. Тёма, блин, всем работает. Экспресс доставка. И грузчиком, и не грузчиком. Так. Ой. Помочь? Ну чего, помочь? Давай, давай, Вова. Все, миссия выполнена. Погнали домой. Все, диван мы привезли. Идем сейчас за кредит платить, за второй. Все, ребят, мы уже приехали домой. Все дела сегодня сделали. Поработали отлично. Пошла я готовить. Всем пока.